Городской голова Покровска Руслан Требушкин на протяжении последнего года активно продвигает массы темы Щедрика и Николая Леонтовича. В городе в конце декабря был проведен всеукраинский фестиваль хоровых коллективов «Щедрик Фест». На организацию праздника Покровский городоначальник и его команда, несмотря на энное количество проблем в городе, позволили себе потратить 7,5 миллионов гривен налогоплательщиков. Неужели в Покровске больше нет проблем? Ведь баснословную сумму можно было распределить и на лечение тяжелобольных детей, и на помощь пенсионерам и ветеранам, на ремонт дорог, здравоохранение. Уверен, в городе существует масса насущих проблем, решение которых гораздо важнее для жителей, чем фестиваль. В системе публичных закупок «Прозора» был заключен ряд договоров на организацию проведения феста. С заказчиками услуг оказались два убыточных коммунальных предприятия города Покровска – «Водоканал» и «Теплосеть». Коммунальное предприятие, которое постоянно заявляет о своей нерентабельности, повышает тарифы для населения, в Покровске один из самых высоких тарифов на воду по Украине. Выступила заказчиком по четырем договорам на общую сумму 3 миллиона 340 тысяч гривен. Где логика власть имущих? Где рациональное использование бюджетных средств? Мы с вами платим за техническую воду около 34 гривен за куб и при этом вынуждены покупать очищенную воду у приближенных к Покровскому горноначальнику фирм. И в тот же момент предприятие горводоканала, которое могло бы за 3,5 миллиона гривен улучшить качество воды, заменить изношенные водопроводы, оплачивает фестиваль, организовывает выступление в Олевской, тратит 992 тысячи гривен на прямой эфир, чтобы в очередной раз прославить Требушкина на всю Украину. Покровский теплосеть также принимал активное участие в распиле бюджета, в октябре 2018 года Покров чуть ли не остался без отопления из-за долгов почти в 200 миллионов гривен. Однако это не смущает ни руководство города, ни руководство самого предприятия. Видно организацию «Щедрик -феста», где данное коммунальное предприятие выступило одним из главных заказчиков, Покров теплосеть потратила 3 миллиона 400 тысяч гривен. Но на днях стало известно, что очередной руководитель теплосети уволился с занимаемой должности по сутному желанию. Это уже третий руководитель за год. И каждый из директоров покров теплосети уходит по собственному желанию, убегая от ответственности за модульные котельные, которые третью зиму работают без официальных документов и разрешения. А все коррупционные действия власти ложатся на плечи руководителей коммунальных предприятий. Из 3,5 миллионов гривен, почти миллион гривен получит Леонид Дорошенко, местный фоторов, которого можно по праву назвать самым высокооплачиваемым в Покровске. Ведь его услуги по Покровскому бюджету за пару часовых фотосессий обходятся в 200 тысяч гривен бюджетных денег. Но в данном случае на Леонида Дорошенко возложили и другие обязанности. Он вдруг стал менеджером Натальи Валевской и организовал ее концерт в городе по символической задвоенной цене. Так щедро, как в Покровске, Наталью Валевскую нигде не встречают. Видимо, трансляции гуляния 30 человек на площади Шибанкова на одном канале было недостаточно. И Покровский Покров оплатит еще около миллиона гривен за пиар градоначальника. Таким образом, на организацию щедрых фестов в Покровске было потрачено более 7,5 миллионов гривен. 7,5 миллионов на пиар трибушки на его компании. 7,5 миллионов на мероприятие, на которое для массовости приходилось гонять работников бюджетной сферы. 7,5 миллионов гривен, которые налоплательщики Покровска добросовестно заплатили в бюджет города для его развития. Но вместо решения важных вопросов и улучшения жизнедеятельности города, Покровский городской голова продолжает беспощадно деребанить бюджет. Покровский городской совет во всех своих бедах часто винит оппонентов, пытаясь прикрыть свою некомпетентность. Но задумайтесь на минуту, что из обещаний Руслана Требушкина за 4 года выполнено и доведено до конца. Может уменьшен тариф на воду? Нет. Может, отремонтирована улица Шмидта? Тоже нет. Может, у нас с вами есть красивый достроенный парк за 150 миллионов гривен областных и бюджетных денег? Либо же созданы развлекательные центры для молодежи? Или закончены ремонты долгостроя? Бюджет города в 2019 году на секунду составляет 1 миллиард 600 тысяч гривен. Задумайте, сколько можно сделать для города и его жителей, если использовать средства рационально, если выбирать не своих подрядчиков, заботясь лишь о своем обогащении, а работать для людей и на благо людей. Только совместными усилиями мы добьемся от власти открытости и честности в работе и сможем реализовывать все намеченные планы на благо города, сделав покрос по-настоящему комфортным и современным.